В этом году у нас в Ленобласти какие-то сумасшедшие скачки температуры. То резко в минус 20 с лишним, то вот плюсовая температура. И вот приходится это все убирать. Сейчас вот с крыш течет. Все это вот нужно убирать, чтобы как можно меньше влаги было. И будем все вот выкидывать туда, за этот сугроб, на огород. Пусть во дворе там все уходит в землю. Вот, работы очень много, потому что приходится фактически каждый день бороться со снегом. Здесь уже успел немножко почистить, вот с крыши течет. Вот, и нужно будет пробираться вот туда, к сельхозпостройкам, чтобы всех накормить.